А скажіть мені, Русский, чи ви так стидаєтесь цієї своєї аномальної релігіозності? Чи ви кожен раз як стидливо намагаєтесь її умолчать? Да про неї не молчать надо, про неї треба цілі оди співати, і, чим ми зараз і займаємося. Но прежде чем починати співати вам диферамби, от хотілося б просто уточнити, а як эта віра ваша називається, ви так усердно практикуєте? як рядом? Причем тут православие. Православие то про другие, а те, чем они занимаются, ему больше подходит термин некрофилия. И вы, конечно, спросите, а при чем тут война? Кремлевская табакерка. Шойгу нашел способ закончить СВО уже в этом году. Из-за этого пришлось раскапывать могилу великого полководца. Я, честно говоря, еще когда в марте этого года эту новость прочитал, я даже программу не ставил. Бо, ну, сразу подумал, что это вообще какая-то дурная шутка. Якой она, собственно говоря, и оказалась. Ну, хиба только лично... Для Шойгу, який на своєму посту закінчився набагато раніше, ніж це його дурне СВО. Зокрема, наверняка, тому, що всі його свіжі ідеї по тому, як і чим Росії лучше далі воювати, ну, не такими вже і свіжими, а такими, ну прям скажем, з душком, з дуже таким прям неприятним душком. Мы, честно говоря, не верили в эту новость, но ее нам подтвердили сразу четыре источника. В Минобороны и Кремле. Оказывается, из Благовещенской церкви Александра Невской Лавры ненадолго вывезли прах великого полководца Александра Суворова. Подготовка к раскапыванию могилы Суворова попала в объективы камер, но сам этот факт удалось утаить под прикрытием плановых работ. В смысле удалось? Да вы почитайте свою же упору патриотичную прессу, я сразу в всем, всем что-то такое неладное почуяла. Вопросы всякие там неудобнее начала задавать. Тон повышать. Надругались над памятью Суворова. Бюст А.В. Суворова с пьедесталом, стоявший у могилы генералиссимуса, убрали из Александра Невской лавры. Впервые информация об изъятии бюста с могилы Александра Суворова появилась 14 марта 2024 -го. В происходящее просто не верилось. Через некоторое время эту информацию в мессенджерах и ТГ-каналах подтвердили неравнодушные люди. Изъятие и переезд памятника А. Суворову уже называют ничем иным, как разграблением и надругательством. Такие действия тем более кощунственны сейчас, когда РПЦ рассматривает вопрос, Канонізації Суворова. Ситуація з пам'ятника Суворову визвала большой резонанс. Та прям большой. з якої радості, вам же сказали только що, що. Цей чорт тупо ніхто. Бо навіть оно РПЦ, яке запросто, отак, пожалуйста, в угоду в пропаганді, може, кого хоче канонізувати, вже воно до такої пошлості не опустилась. А значить, що його і його гоп-кампанія грабанули могилу, кого не попадя. А раз кого не попадя, то і святотаства ніякого немає. Потревожили прах полководца по прямому приказу Сергея Шойгу. Сергей Кужугетович совсем с ума сошел, потому, я думаю, все должны об этом знать. Он решил достать останки Суворова из могилы и провести над ними молебен, причем с участием представителей сразу нескольких религиозных организаций, не только нашей православной церкви. Будут и буддисты, и мусульмане. Молебен пройдет на днях. Явка для всех в нашем министерстве обязательно, сказал один из источников Минобороны. По словам другого, после этого прах Суворова погрузят на самолет и будут производить облет линии фронта, там, где это возможно, и границ стран НАТО. Полетает Суворов и недалеко от горячих точек Белгородской и Курской областей. Шойгу и многие его соратники верят, что после этого сила русского оружия настолько вырастет, что мы получим возможность завершить СВО победой уже в этом году. О, а вы еще пытали, откуда Курская область взялась? Это же они сами там свои некрофильские таинства вот эти провели. Вот она от них и отвалилась. И Белгородская получает там сейчас во всю дудку. Может, не надо было с мешком непонятных костей туда вообще соваться, они же сплошнины счастья вам приносят. В Запорожской области погибли четверо российских офицеров при молитве у праха полководца Суворова. В Запорожской области 22 марта по линии фронта возили прах полководца Суворова, который привезли из Крыма. Об этом сообщают РосСМИ. Собрали офицеров вокруг праха Александра Васильевича. Помолиться, поговорить. Ошибкой было собрать их близко к линии фронта в одном из пунктов управления войсками. Прилетел снаряд. В итоге четверо погибших и семеро раненых, рассказал источник Минобороны. Другой источник подтвердил этот факт и сказал, что прах Суворова пострадал, но незначительно. Защитил специальный бронежный нирований ящик, в котором возят останки Александра Васильевича. Никила цей кривавий маньяк отомстив вам за надругательство. Хорошо хоть сам не сильно постарав він іще воздасть вам за то, що ви полізли в його могилу. А у них тоді возникли перві які тут такі, знаєте, подозріння, що оце точно прах великого полковниця. Чуртязно, може ми там яку-то собаку під забор над ну, это вот копала или наоборот, всюмцем стоком магнетизма. Просто такие прям неприятности, все это притягивает, может, уменьшим дозу? кремлевская табакерка, прах великого полководца Суворова разделили на две части. Это было сделано по поручению Сергея Шайгура, сказали нам источники в окружении секретаря Совбеза. Часть праха великого полководца, который, видите, как помогает нам продвигаться на фронте, по-настоящему ведет наших бойцов вперед, сейчас в Харьковской области. Там непросто. Часть по инициативе Сергея Кужугетовича начали возить по предприятиям ОПК. Чемизов лично дал добро, сказал нам один из собеседников. После чего Харьковское направление у них уверенно сдулось. Потім і сам Шойгу полетів зі свого крісла Чортової матері. Получається, обі части цих грабанутих костей нормально так отработали. Не вздумайте викидати їх в мусорку. Там говорять новий сменчик Шойгу, що він ну, такий зовсім, чувак, такий релігіозний, по всім РПЦ притонам ходить поклони відбиває. Йому цей воснілик вполне може пригодитися. І пригодився. Белоусов впервые помолился возле праха полководца Суворова. Мы писали, что Андрей Белоусов хотел помолиться возле останков Александра Суворова в том случае, если бы решил поехать на фронт. Но, по словам источников Минобороны, вырваться в зону проведения СВО министр пока не смог из-за занятости и большого числа проблем, которые требуют решения. Поэтому прах великого полководца некоторое время назад привозили в Москву. Андрею Юремовичу привозили часть благодатного праха, часть оставили на фронте. Он провел возле него несколько часов. После этого был одухотворен и стал еще больше верить в нашу победу. Насколько я знаю, министр отдельно просил у Александра Васильевича прекратить удары врага по нашим НПЗ и аэродромам и защитить эти объекты, рассказал нам собеседник, близкий к Белоусову. Да, дослужился да ваш Суворов, кажется, до ручки. Я уже их девочку по вызову, кроме тебя, а причем по частям. Но главное, что есть результат. После цих мольб Наші удари по НПЗ, їхніми аеродромами, які до того трішки так були, притихли, возобновились новою силою. Так що ну, робота є. Работа є, да і самого Білоусова вже не узнать. Він прям ну, прозрів після цих молитв. Він вийшов такий весь прям одухотворений. В нього спрашують, як відчуття. Він говорить, Во, одного не зрозумів? А чим я хуже самого Суворова? Може, то нехай він мені тепер кланяється. Анастасия Кашеварова. А мне Белоусов всегда напоминал Суворова, портрет которого висел в классе истории в нашей школе. Я просто очень рада. Но ведь реально похож. Да одно лицо. Точно такие же кровожадные отморозок. Больше там ничего общего нема. Да и цел в принципе достаточно. И вся пропаганда тут же я кинулась ему лебезить. Да подивиться на себя. Да, да вы ж вылитый Суворов. Высокий лоб говорит об интеллекте. Что роднит нового министра обороны Белоусова с Александром Суворовым? Умеют все контролировать. Физиогномист оценил сходство Андрея Белоусова и полководца Александра Суворова. У обоих большие веки, что говорит о большой поддержке от народа. Ну все, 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 убедилы или есть еще какие-то аргументы. Бо вы же знаете русских. Они уже, если начинают кому-то жопу лизать, то их уже от этого процесса не оторвешь. Там аж язык прям прилипает. Дмитрий Выдрин, Александр Суворов и Андрей Белоусов оказывается одного роста, 177 сантиметров. От меня интересно, кому они вот всем всем хуже делают? Суворову или этому сменщику Шойгу? Ну, явно не последнему, какие вот эти все комплименты воспринимают должны. Я же задумался, говорю, так а подожди, а нахрена нам два Суворова? А ну возьмите быстренько вот этот ящик с мусором, который там стоит в углу, да, и пойдите вот это там в подворотне прикопайте, чтобы он меня никакой конкуренции не составлял. Молитвы возле праха Суворова прекращены. С останками великого полководца поступили по -скотски. Такую информацию нам сообщил офицер, который принимал участие в нескольких молебнах возле праха Александра Суворова, в том числе на фронте. По его словам, все молитвы прекращены, а сами останки находятся на одном из складов вместе со старыми бронежилетами и прочим хламом. С Александром Васильевичем по -скотски поступили. Собрали все, что осталось от него. Там серьезные повреждения были. От черепа, например, только небольшая часть осталась. Кости некоторые потеряли. И сгрузили на склад всякого военного хлама. И теперь он лежит там, как мусор какой-то. И не хоронит его никто. Говорят, мол, вдруг пригодится еще. Могила пустой стоит. А с прахом такое происходит, рассказал наш собеседник. Он возмущен. Где именно сейчас прах Суворова? Собеседник отказался отвечать. Опасается, что враг нанесет удар по этому складу. Да сейчас, ага. Судя по результатам, он нормально так отработал. И он еще... Отомстить вам не раз за это надругательство, потому что сам дедушка генералиссимус, он ты маньяком был. Зря вы его дух. Визвали дуже зря. І ну, от я в принципі соглашу, що вся ця історія виглядить як якийсь як, як тут дурнуватий фейк. Ну, це якщо не знати руских, для них це все в порядку віщей. Та вони чиї угодно кості готові на війну тягати і тягають. Телеведущий Борис Корчевников привез мощі святих воїнів в Херсонську область. Аксіонов передав абхазським добровольцям на фронт ікону і частіцю мощей святого великомученика Георгія Побідоноса. Мощі святого апостола були передані полку в зону СВО. Як бачите, це у них в порядку віщей. Нічого удивительного, отсюда вивод. Якщо ти хочеш, щоб після твоєї смерті над твоїм трупом надругались, розкопали і розграбили твою могилу, а потім ще твої кості крадені возили по всяким сумнівним мероприятиям, ставай на Росії святим. Ну чого тобі вже один хрен. А вони так хоч винувато у всіх своїх неудачах потім швидко знайдуть, поки і над їхніми костями їхні ж потомки точно так само не надругаються.